Ситуация следующая. Магнитола GVC. Звук максимум у нас 35. Я ставлю максимум 28. Никогда громче не ставлю. Поставим сейчас 27. Вставляем флешку. Вот еще раз смотрим громкость. Ставим 27. Гейн на 10 часов, выше не ставлю. Все, динамик уходит, непонятно какой-то, не контролирую. Усилитель Кольт на 1 киловатт. Сапсоник выставлю в половину. Вопрос теперь следующий. Это нормально для нового динамика номиналом 1,2 киловатта на тех же настройках, даже ниже которых у меня работал предыдущий динамик Aura SV A122 на 450 номиналов, который на этой мощности прекрасно звучал и проблем у него вообще не было никаких. А тут, ну, вы как бы сами видите, что динамик просто начинает стучать на третьей своей мощности, непонятный какой-то ход, короб на 68 литров, как бы я ничего не менял. И стучит он, даже если его вынимаешь из короба, обязательно. В общем, такая вот беда. Как быть?